Пошел, уральский... Всем привет! Сейчас я смотрю на вот таких вот колоночках, как глазики уральские пельмени, но мы чуть приостановимся, потому что это видео посвящено разговору о моем будущим животным питомцем, которые я обязательно покажу. Буду снимать именно планшет, стараться буду утром выходить, чтобы никто мне не убивал планшет, вау, кролик. А на фотоаппарат буду чисто для себя снимать. Итак, я, почему я решила завести кролика? Маферов мне посоветовала его, его мама. Мы искали шин -шин, но они были везде такие грустно. Поехали в потому что Даша мне посоветовала, когда я уже окончательно решила заводить шиншиллу, мне даже посоветовала декоративного кролика и все. Я призадумалась, начала спрашивать. Количество голосов наравнялось 5-5 и все-таки мы поехали. Кролик Карлик стол 3000 рублей, декоративный полторы, я хотела декоративного, и Шанчело три. Но куча-куча птичек. Но я птичек уже не хотела, мышек, крысок тоже не хотела, хомячков не хотела уже были, морские свинки тоже не хотела, а вот эти милые создания, кролики, вот это супер. Мама сама мне предложила, давай возьмем кролика, я вообще... Я... И она повторила мои же слова. Папа же не возражает. Он же мне обещал. И вот я тут набросала некий списочек, на котором сейчас видно планшет и без него скользить. Вот в таком маленьком ежедневнике я написала все, что мне потребовалось бы для кролика. Открываем мою нужную страничку. Вот. Пожалуйста, покупки для кролика и, пожалуй, я их прочитаю. У меня их всего лишь 11 штучек. Ну, думаю, это уже приемлемо. Большая и длинная клетка. Большая и длинная клетка у меня есть. Она не двухметровая, конечно же, но... двухметровая. Она не двухметровая, конечно же, но э, по совету видео и просто про по прочитанному, говорили эксперты и так далее. Их, если у вас клетка меньше двух метров, то их просто два раза выгуливают. Если же зима, то по квартире, если же лето, весна, то на улице. Далее... Кормушка, это понятно, поилка нужна побольше. Домик, домика у меня не было, ему нужен большой деревянный домик, ну большой, чтобы кролик туда влез. Туалет, да, кроликам нужен отдельный туалет, так как они животные чистоплотные. И он так вот идет к краю клетки вот таким вот небольшим треугольничком. Корм. Ну, это обычный корм. Также к их рациону подойдет капуста, яблоко, морковка, витамины наполнитель древесный. Кролики запаха не имеют. Ни их шерсть, ни сам кролик, так как он чистоплотен. И если выбрать правильный наполнитель, то от вашего кролика практически запаха никакого не будет. Далее, как я уже говорила в том видео, которое я удалила, потому что мне оно не получилось, им необходимо сено. Всем животным, ну, большим, кролики это не грузуны, это семейство зайчачьих или крольчачьих, можно так сказать. И их бунтарь называется стадом. Ну вот, когда много кроликов. Также минеральный камень для стачивания зубов, потому что у кроликов зубки постоянно растут. И знаете, в чем отличие грызунов и кроликов? Потому что у них не как всех грызунов, у них есть два ряда зубов. И также продаются шлейки для грызунов для выгуливания, именно кроликам Также я записала несколько команд, которые можно, которым можно научить кролика. И это вызов на кличку, кружица, вольер и прыжок. Ну, также еще некие команды, но я их пока что не сильно поняла. Также пока что дом из коробок у меня есть, это самодельные игрушки. Точнее, это вот такие туннельчики для, считайте, развлечения для вашего кролика. В общем-то, это и все. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, хоть что-то я вам новенькое рассказала. И сейчас покажу, что обожал мой хомячок вот такие вот штучки он обожал. Стоят они 85 рублей. Но потом я еще нашла их за 75, и мне вот столько аж осталось. Но у вот этой вот Даши есть хомячок. Я ей отдам. И она будет кушать, потому что, думаю, я это для своего кролика, пожалуй, использовать не буду. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пишите комментарии обязательно, что вы думаете по этому поводу. И все-таки советуйте мне животного. Вдруг я заведу второго. Так что всем спасибо за просмотр. Пока!